большой привет. Приехали вот, покупаем трактор МТЗ-82 с куном, с прицепом и с ковшом. Вот, сейчас запускают мужики аппарат. Такой вот МТЗ, неплохой. На буханке вот приехали с Вованом. Запустили, как часы работает. Что ты ругаешься? Что ты? Сейчас загрузим ковш. В общем, все. У нас в порядке, ковш загружен, трактор рабочий. Вован на буханке едет сейчас за мной. Стартуем. Ехать нам почти 100 километров. Где-то 90 что ли. Вот. Все, отправляемся в дорогу. Вот первые метры, едем. Скоро будем выезжать из села. Далеко мы заехали за трактором. Ближе не найти. Вот, едем по лесу. Здесь асфальт по лесу проложен. Уже километров 10 проехали. Продолжаем наш путь. Едем. Едем.
небольшая заправка. Вот, решили мы сократить дорогу. Едем, короче, километров на 5. Вот здесь сейчас по бездорожью поедем, по сугробам. Продолжаем путь. Едем по бездорожью. В общем, прибыли мы. Все удачно, успешно доехали. И трактор допер, и УАЗик допер. Все нормально. Сейчас пойдем отдыхать. Тележку вот здесь отцепили, а то ее некуда больше поставить. Ну все. Сейчас загоним трактор и все. Пойдем пить чай. Вот так вот мы доехали, друзья. Все, пошли домой. Глушим аппарат. Все, и пошли домой. Всем желаем здоровья вам и удачи. Всем пока.